Всем привет! Замучила такая беда, стук, сильный стук, как будто передней ходовки нету. Вчера буквально сделал шкварня, полностью передок весь пересыпал, выехал от мастеров, стук как был, так и есть. Решил лезть в рулевую колонку. Значит, решение проблемы вообще 15-20 минут вашего времени и одна шайба, может быть две шайбы, у кого как разбито. Снимаем, значит, руль полностью, гайка на 19. Откручиваем гайку, снимаем руль, снимаем вертолет, снимаем пластик. Пластик там 4 самореза снизу и 2 по центру. В самом пластике. Снимаем все. У нас появляется рулевая колонка, вал, увидите стопорное кольцо. Снимаете стопорное кольцо. Ставите шайбу, либо две, посмотрите, насколько у вас там зазор. Собираете обратно, забиваете стопорное кольцо. Я забивал лично, брал наставку трубу по диаметру, потому что, чтобы прям максимально плотно зажало стопорным кольцом. Шайбу либо в магазине, или у меня вот лично ненужная там лежала, когда-то покупал, медная шайба меньшего диаметра, я ее пополам разрезал. По валу приблизительно обстучал, и сверху ее, которая здесь стоит, шайбой прижал и стопорным кольцом. Все, я выехал, просто тишина в салоне, вообще ничего не гремит, ничего не стучит. Чтобы точно понимали, где стоит это стопорное кольцо. Я лично вообще разбирал полностью, все снимал, рулевую колонку, карданчик снизу откручивал, чтобы разобраться. Вам уже в принципе ничем разбираться не надо, лишние движения делать не надо, рулевую колонку снимать не надо. Все на месте, руль сняли, шайбу подкинули, стопорное кольцо поставили, обратно все собрали, все, погнал.